сидел, потупя взор, янтарь в устах его дымился, безмолвно раболепный двор вокруг хана грозного теснился. Недавно юная Мария узрела небеса чужие, все в ней пленяло тихий нрав, движения стройные, живые, и очи томно голубые, природы милые дары, она искусством украшала, она домашние пиры волшебной арфой оживляла. Дворец угрюмый опустел, его грей опять оставил, с толпой татар в чужой предел он злой навек опять направил. Thank you.
Настала ночь, покрылись тенью тавриды сладостные поля. Вдали под тихой лавров сенью я слышу пенье соловья. Тавриду возвратился хан, и в память горестной Марии воздвигнул мраморный фонтан в углу дворца уединенный. По дворцу летучей тенью мелькала дева предо мной, чью тень, о друге, видел я, Марии чистая душа являлась мне. Thank you.
Thank you.